Достаточно много. Но мы выбрали вот эту часть, площадь. Какой корень, капец. Эта площадь самая такая, вот, без Если Там был тюбетлинный лейкопед, Мы ну, мы вот до конца туда. Uh -huh. Уделение лейкопедов там хвоща очень много. Сейчас, если на Сумяков поедем тогда, то вы увидите, что у нас на, на нашей площади все много. Ну, ну, заметьте, что фаза развития его, да, и фаза развития будет чуть -чуть. сумяков будет чуть-чуть, сумяков будет чуть-чуть лучше. А по в один день? В один день. А Дормально. по осени, по осени что делали? Здесь была пшеница. Так. Под пшеницу было дано все. Угу. Мы, мы, когда пшеницу выращиваем, мы даем ей все. Пшеница родила 88 сантиметров на этой площади. Угу. Поэтому по стерне был внесен деструктор. Потом э, под основной обработок пшениц мы давали э, где-то порядка по 150 килограмм э, НПК угу. сосен. И полностью все, что нужно, с азотом. Кассы, омечная селитра, карбамид, все было. Поэтому под подсолнечник мы кроме азота не даем ничего. Мы хотим, чтобы подсолнечник использовал то, что мы дали Пошли. под пшеницу, я имею в виду по запасу по, по, по фосфору и по калию. Калия здесь не Если здесь будет достаточное количество фосфора и азота, калий будет потреблен, и его не надо что-то носить, не покупать ничего. Поэтому я так работаю, и, и всегда в основном весь упор фосфора. фосфор. Фосфор под основной любит осенью. Но поскольку под пшеницу реально могло использовано быть только 25 процентов то mm -hmm. остальной следующие 25 процентов может забрать подсолнечник. Поэтому по подсолнечнику 30 центнеров за гектар это для нас нормальный норм. Если больше мы радуемся, если меньше, то значит что-то мы сделали что не так. так. Ну последние, наверное, лет 7 мы меньше, чем 30 мы собираем. Зачетным не собираем. Поэтому здесь 150 килограмм весной под культивацию э, этого, карбамида. карбамида. Почему карбамида? Потому что уже температура, когда мы садимся под солнеч, уже, слава Богу, больше 10-15 градусов, поэтому мы можем уже использовать карбамид. Не амячный сегодня. Здесь сегодня 150 килограмм карбамида, и все, и посев. А норма высева какая была? Норма высева мы высеваем 650 тысяч 65 650. тысяч штук хотим выселить. Mm -hmm. Поэтому у нас здесь в э, межряде 50, не 45 и не 70, у нас здесь 50, поэтому 3,5 штуки на метр. Это была такая норма сеялка алкоголяйной ультикорм. Вот, сейчас, вот, сейчас фаза двух листков. Да, нету ну, тут еще булеринца одноком, нету видов не то, что надо вносить, пока. Но на складе стоит грансар и противоглаковый гранемецит, по-моему, по-моему, харгасупер uh -huh. или аналог оригинальные только фунгициды. Фунгициды мы тут не энергии, ни всякие аналоги, мы стараемся не покупать. Только, только оригинальные. А самые гербициды и корнемициды, ну, скажем, как они состоят, тут нам без разницы. Вот. Ну, может быть, стараются предпочтение отдавать, скажем, европейскому производителю, типа Венгрии, там, там Меркусы, чем, по сравнению с Китаем, или, или даже, с, по сравнению с украинскими, там, Альфа, -химкруппы. Ну вот. А впоследствии планируете еще фунгицидным делать? И стимулятор роста, да, насколько я думаю? А, нет, здесь будет регулятор. регулятор. В фазе 8 листков, до 8 листков mm -hmm. мы внесем регулятор роста. Это будет циррол, действующий в висунках, в висунках, это фон. Я это под подсолнечник уже последние 5 лет непрерывно вношу. И попшивец. тоже это фон. Буду держать уровень... висоту подсонешника на уровні до, до збирання буде десь приблизно метр п'ятдесят це саме дичь так він буде метр двадцять чи метр п'ятдесять я буду стояти бачите повністю як всі кошики зверху От. він не буде виламувати вітром, падати в буде достатньо грубе да. и это, я, даст дополнительный урожай. А на 50 у меня есть. Я думаю, что это лучше, чем на 70. Мы будем верить, что 30 плюс будет. я надеюсь, что Первый раз ваш флот. Я должен семьян, да, кремниомы, и вот это последний рейтинг, только попробовал. И то, не ума все равно было лучше, чем... Масунько ну, теж влаштував, в нього там дала 35, а 33 в першому році. І мене це задовольнило, тому зміна, всі зміна, після дія Євролайтина відчутна, відчутна зазвичай на косолі. Скільки ми ввели в обіг васолю, то мені треба буде виходити після дії Євролайтинга. первым Ну, мы там вот еще поконкурируем с Ниом, э, Ниома с Бастером, которого он убрали. Тоже mm -hmm. это наш гибрид. Мы заработаем на да. Смотри. Вин, Вин э, цей Блад, Бастер э, и, и, и Ниома, они лучше mm -hmm. выглядят на сегодняшний день, чем Бронстару. Mm -hmm. Поехали.